Всем привет, друзья! С вами снова я, Макс, это канал Шестеренка. Сегодня на обзоре рюкзак от компании PGY Tech. Это One More FPV. Ребята из компании Remember Drive прислали мне его на обзор, за что огромное спасибо. Естественно, все ссылки будут под видео. Я его еще не открывал, хочу поделиться впечатлениями вообще от распаковки. Да, это редко у меня бывает, но очень хочется посмотреть, как это будет. Во-первых, да, вы видите, как его упаковали. Это просто супер. Рюкзак в коробке. Так, давайте посмотрим. Я понимаю, что с рюкзаком в принципе ничего не может случиться, даже если он будет без коробки, хотя, ну, реально приятнее так. Все время кажется, что я разрежу то, что лежит внутри. Был у меня такой случай один раз. Особенно с такими вещами надо нежненько. Вы только посмотрите. Life is what you carry. Жизнь — это то, что ты носишь. Получается так как. Ну, очень приятно. Очень приятно все запаковано. Вау! Вы только посмотрите. Какой красавчик, а? Это просто, да, мое первое впечатление. Выглядит прям супер удобно. Естественно, сейчас мы все посмотрим поближе. Сейчас все рассмотрим. Слушайте, смотрите, здесь есть секретный отсек для AirTag. Это то, что я вижу сейчас. Есть дополнительная сумка. Есть огромная куча карманов для того же ноутбука. Здесь карман, здесь карман. Слушайте, ну выглядит, честно вам скажу, впечатление очень приятное от того вообще, как он сделан, как он представлен. Смотрите, здесь еще есть ручка для более удобного ношения сбоку. Здесь есть ручка, чтобы его носить вот таким вот образом. Давайте, наверное, рассмотрим его поближе и уже потом продолжим с вами общение. Поехали. Внутри у нас идет пожаростойкий органайзер. Вот так вот выглядит. Здесь у нас находится ручка, чтобы его можно было отдельно брать, вытаскивать, чтобы, в общем, было удобно. Так, давайте посмотрим, что у нас внутри. Два вот таких вот мягких бублика, но это для того, чтобы одевать на стики от джойстика, чтобы на всякий случай их не сломать. Ну, на самом деле приятно, что это есть. Также у нас идет два крепления для дронов. На самом деле очень аккуратно все сделано. Мне лично очень нравится. Крепление здесь находится только одно. Вы его можете отсоединить вот таким вот образом и сложить. Соответственно, у вас будет свободное пространство здесь, либо если у вас более мелкие батареи, естественно, можно их как-то распределить здесь. И все это дело закрывается, и вот с такой ручкой все убирается в рюкзак. На передней части у нас идут крепления для дронов, то есть вы можете вытянуть, как вам удобно. Здесь все это дело нажимается, очень удобно вытягивается, и прикрепить ваш дрон, соответственно, два дрона сюда. Вот здесь вот вы видите крепление, да, как все это дело нажимается, нажали, вытянули, все идет внутрь, все идет вот таким вот образом, то есть подцепили ножку дрона, закрыли ее, все должно прям быть идеально, скажем так. Резинки прочные, все держится нормально. Здесь идет крепление, здесь идет крепление. Так, по передней части, естественно, все это дело не промокаемое, так что можете быть уверенными, то, что будет внутри, у вас не промокнет. Тут у нас идет достаточно большой карман, чтобы можно было взять ту же водичку или еще что-то сюда. Смотрите, еще одна штука, да, мало того, что, естественно, они оттягиваются, растягиваются, если вдруг у вас туда прольется жидкость, либо при дожде что-то случится, здесь есть вот такие вот отверстия, не знаю, видно вам или нет, вот тут они находятся, то есть жидкость, по идее, должна вылиться наружу, ничего у вас не будет, так как он, в принципе, сделан из такого материала, что он не промокнет. По бокам он закрыт, поэтому, чтобы вы туда не положили, вот через это вот все, гадость вся выльется, снег, я не знаю, вода или еще что-то, поэтому проблем не должно возникнуть. Естественно, сюда можно дополнительно положить штатив. Все это дело, естественно, затягивается.
Все это дело открывается. Здесь идет место под пропеллеры. Ну, по крайней мере, судя по логотипу здесь. Здесь идет сеточка для проводов. Еще 2 кармана. Куча всяких отделений под провода. С этой стороны у нас идет то же самое. Открываем, но здесь уже другие. Здесь идет для инструментов нарисовано. Тут у нас идет под карты памяти, под еще какие-то вещи. С этой стороны у нас идет отдельно, чтобы у вас все это дело не выпадало. Тут опять идет куча всяких резиночек под ваши аксессуары. Видите, здесь нарисован гаечный ключ, то есть сюда можно положить всякие нужные вам отвертки, все, что может понадобиться. Каждый кармашек, он сделан из такого материала, то есть он оттягивается, все сюда залазит. Здесь идет сверху еще одна сеточка полупрозрачная. Крепление и опять место под штатив, под бутылку или еще под что-то. Тут у нас идет ручка, очень крепкая. По спинке вентилируемая поверхность, причем с сеточкой, на самом деле очень удобно. Здесь еще идет одна ручка, если вдруг вам нужно взяться сюда. Мягенькая, кстати, да, она реально мягкая. То есть браться будет вам удобно, если вдруг что-то нужно поднять рюкзак таким образом, открыть крышку или еще что-то, очень удобно. Поддержки боковые, естественно, они отсоединяются, то есть если вдруг вам это не нужно, все это дело отсоединяется. Боковые крепления снимаются вот таким вот образом, то есть вам нужно нажать и вытащить вот такую вот штуку. То есть эта скоба закрывается вот таким образом, да, и, естественно, так нажимаете, и все это дело держится, выглядит достаточно прочно. Ну, по крайней мере, на мой взгляд, прям очень прочно, судя по тому, как на нее туго надо нажать. Ну и крепится, естественно, все это дело абсолютно так же. Вставляете сюда, если вам нужно. Закрываете эту штуку. Нажимаете здесь. Оба, все. У вас все держится крепко. Крепление на пояс выглядит стандартным образом. То есть нажали, отцепили и, ну, вроде как достаточно надежно. Все защелкивается, по крайней мере, не видно, что это сделано как-то по-китайскому или еще что-то. Прям супер качественно. Я думаю, что специально вам показываю очень близко, чтобы потом не было каких-то вопросов. Сверху идет ручка, прям очень крепкая. Здесь идут дополнительные крепления. Тут, надеюсь, вам видно, да, прошито все здесь, прошито дальше. Здесь все идет с продолжением, скажем так, что не должно оторваться здесь, чтобы вам было более удобно для настройки. Тоже все идет очень удачно, без всяких швов, без всяких торчащих ниток. Ну, надеюсь, вам видно, да? Вот здесь вот. На правой лямке у нас идет вот такой вот эластичный карман. Смотрите, он открывается. Я честно скажу, не знаю, что сюда можно положить, но он достаточно сильно растягивается, если вдруг нужно. Тут идет крепление, соответственно, с этой стороны у нас идет возможность все это дело закрепить, если нужно. Боковая стяжка, ее, естественно, можно полностью отцепить. И видите, здесь написано, куда что тащить со стрелочками. Выглядит вот таким вот образом, да, чтобы было более подробно. Ну, на самом деле, надежно вроде как выглядит. Естественно, есть куча разных мест, куда вы ее можете подцепить. Пониже, повыше. Все это дело регулируется. Вставляется прям супер элементарно вот таким вот образом. Ставите, хоп, она защелкнулась. Все, вытащить ее невозможно. Чтобы ее вытащить, вам нужно надавить сюда, грубо говоря, поднять вот это, и только тогда она вытащится. Видите, здесь такая штука, то есть подцепляете пальцем, очень удобно. Я не знаю, я такого ни разу не видел, но на самом деле выглядит достаточно, ну, серьезно, скажем так. Здесь то же самое, естественно, все уровни, как и там. Можно ее абсолютно спокойно полностью снять, отсюда сняли. Отсюда сняли. И плюс, естественно, она сама еще регулируется. Так что, если она вам не нужна, можете все это дело снять. Здесь идет два еще вот таких вот крепления, чтобы можно было что-то повесить, что-то прилепить. Здесь идет стропа. В верхней части рюкзака у нас идет 4 вот такие вот петли для крепления. Естественно, идет карман сквозной. Здесь идет место для пульта управления. Все здесь мягенькое. Здесь идет еще какие-то крепления. Сейчас мы все это дело более подробно рассмотрим. На самой крышке у нас идет еще один карман с эластичной такой штукой. То есть можно набить какими-то проводами, еще чем-то. Все это дело закрывается.
Молния, естественно, водонепроницаемая, все это дело прорезинено. Так, давайте откроем переднюю сейчас часть. Открывается она снизу вверх. Таким вот образом. Сюда можно при желании засунуть ваш ноут. Смотрите, у меня 17-дюймовый MSI. Влазит вообще великолепно. Все здорово. Удобно доставать. На верхней крышке у нас уже ничего больше здесь нету. Верхняя крышка у нас открывается вот таким образом. Здесь есть два отсека. Первый идет под планшет, скорее всего. Он такой более маленький. И второй под ноутбук отлично подойдет. То есть при желании можно кучу ноутбуков с собой носить. Допустим, мой 17-дюймовый влезает что в переднюю крышку, что в задний карман. Не знаю, сюда он, наверное, не влезет, но сюда влазит. Видите, вообще просто без проблем. Все это дело закрывается и... он у вас никуда не вылетит, никуда не денется. Здесь, если нужно положить планшет, еще что-то, на самом деле тоже очень удобно. Скорее всего, этот, наверное, под ноутбук, потому что, да, видите, он достаточно толстый, мягкий и очень удобно в этом плане. Снизу у нас по правой стороне идет отсек под NFC. Естественно, вы туда засовываете NFC и прячете все эти бумажки туда. Найти его практически невозможно. Вот можно только пальцем туда подлезть. То есть, в принципе, никто его не должен обнаружить. Здесь достаточно толстая поверхность, поэтому нащупать его, наверное, будет тоже трудно, если ты не знаешь, что он там лежит. Внешняя внутренность выглядит вот таким вот образом. Здесь идет крепление. Оно, естественно, отрывается под ваш дрон. Оно не одно. Здесь идет все вот эти вот крепления, все снимаются. Естественно, все это дело можно двигать, можно переставлять, как вам удобно. Все отделения на липучках, то есть все крепится отдельно на липучках. Все достаточно крепко, я вам хочу сказать. Смотрите, да, если вытащить какой-то отсек, во-первых, он весь мягкий, да. Плюс он достаточно крепкий, то есть нет такого, как в обычных рюкзаках, где все это дело хлипкое. Здесь прямо идет такое ощущение, что там какой-то картон стоит. Она достаточно жесткая. Устанавливается, естественно, в любое место, которое вы захотите. Все это дело разбирается любым способом. Получается две вот такие штуки. Здесь снимается перегородка. Снимаются крепления для самого дрона, если вдруг вам нужно. Естественно, их можно вытянуть. По сути, у вас получается еще две прямые линии, если вдруг вам нужно. Но они вот идут уже по умолчанию закруглены. 4 вот таких вот резинки для крепления, что на самом деле тоже достаточно удобно. Далее, копаем дальше. Тянем это. Здесь у нас лежит контроллер. Естественно, все это дело тоже открывается, отрывается. Все достаточно прочное. Липучки боковые идут, то есть они прилепляются вот таким образом, плюс еще с двух сторон. Здесь идет одна липучка большая, то есть она, естественно, прилипает таким образом. Два возможных варианта, то есть более короткий, чуть подлиннее. Видите, здесь уже нарисовано. Так ее, в принципе, согнуть можно, но мне кажется, лучше не стоит. Дальше у нас идет еще одно вот такое вот крепление. И, естественно, основная стойка, она прям очень крепкая, причем, да, давайте я постараюсь показать. Это основная стойка, которая будет держать вот это вот дело. То есть она держит рюкзак очень прочно. Здесь идет стальной прут, ну, мне кажется, или пластиковый. То есть она здесь уже совсем не гнется. Если вот эта часть еще как-то играет, то вот это не гнется совсем. То есть крепление идет, можно сказать, практически намертво. Места, как вы видите, здесь достаточно много. Справа карман, естественно, у нас сквозной. Эти боковые карманы, так как у нас сюда не кладется камера, они не открываются. Вытаскивать ничего сбоку не нужно. Естественно, все это дело закрывается задней крышкой. И, по сути, все. Каким образом все это дело обратно засунуть, я не имею ни малейшего понятия.
Хотел обратить ваше внимание на нижнюю часть рюкзака. Она сделана из плотной резины. Ну, какой-то такой материал, прям вот на ощупь, прям как резиновый. Плюс еще, естественно, идут снизу 4 крепления. Вдруг вам что-то нужно будет подцепить, привязать или еще что-то. Но если вы будете его часто ставить на пол, это прям вообще отличная штука. Хотелось бы, наверное, еще ножки, но опять же таки, ножки прибавляют вес, поэтому я думаю, что этого должно хватить надолго. Ну, по крайней мере, по ощупу точно должно хватить. На боковой части у нас, естественно, идет карточка, инструкция, причем инструкция как в бумажном виде, чтобы вы могли обратить внимание, да, каким образом все это дело выглядит, как вешается тот же самый дрон, как все складывается, как были отсеки, куда класть пульт управления. В общем, такая инструкция, вот здесь вот, видите, более все подробно нарисовано. Если вдруг у вас очки, куда класть пульт, каким образом класть дрон, каким образом его цеплять. В общем, на самом деле, ну, все достаточно подробно. Пульт управления можно класть как сюда, как туда, очки, в общем, все, что можно. Плюс, естественно, у вас есть вариант цифровой инструкции, так что можете залезть, посмотреть на официальном сайте, как все это дело перебирается. Здесь еще куча всего на разных языках, limited lifetime гарантия, в общем, что-то еще написано. На самом деле выглядит прям все очень серьезно, даже больше, чем на некоторых стабилизаторах, скажем так. Сами лямки внутри выглядят вот таким вот образом, то есть без всяких, скажем так, извращений, гладкие, очень мягкие. На ощупь похожи на какой-то неопрен, наверное, что-то в этом роде. Не знаю, насколько это надежное покрытие, но выглядят достаточно прилично. То есть никаких нареканий к ним нету. Видите, они очень толстые, я бы даже сказал, что прям совсем. И все это дело, естественно, мягкое. Так что плечам проблем никаких не будет, даже если вы наберете кучу батареек. Боковые поддержки выглядят вот таким образом. Тоже достаточно толстые, из такого же материала, мягкие. Здесь есть даже вот инструкция, как откреплять вот это крепление. Если вдруг вы не поймете, но я думаю, что это вряд ли. Все выглядит аккуратным, видите. Здесь прошито, здесь ничего не торчит, все мягенько, аккуратненько. Здесь тоже, вот прошу заметить, ничего не торчит. Даже вот в этих вот, в самых таких, скажем так, больных местах, где обычно куча ниток, все выглядит очень прилично. Естественно, все застежки с логотипом PGY Tech. Очень удобно браться, они прям вот идеально под палец, никогда не пропустишь. Единственное, что да, вот куча вот этих веревочек болтается, но выглядит достаточно стильно, ну и сами, естественно, сделаны очень удачно. Надеюсь, что долго прослужит. Сама молния, естественно, защищена, как вы видите. Так что, думаю, каких-то проблем не должно возникнуть именно с молнией. Вес 2 килограмма 800 грамм. Объем данного рюкзака 30 литров. Размеры 500, 280 на 230 миллиметров. На самом деле, ну не знаю, выглядит он достаточно большим, но он настолько, я не знаю, он как-то прям в тебя цепляется, и ты его, я не знаю, можно сказать, даже и не чувствуешь. Возможно, если еще вот боковые крепления одеть, я их, честно говоря, всегда снимаю на всех рюкзаках. Мне просто не нравится, как они болтаются. Но я понимаю, что они разгружают спину, и это гораздо лучше. Но я не думаю, что вы в FPV-дронах таскали прям супер много веса, поэтому мне кажется, что должно быть удобно, даже с учетом того, что коптеры еще будут висеть снаружи рюкзака, поэтому думаю, что прям все идеально. Давайте, наверное, подведем итоги. Рюкзак PGY Tech специально для FPV дронов. На самом деле, первый раз сталкиваюсь вообще с данной компанией и первый раз сталкиваюсь с рюкзаком для FPV дронов. Мне кажется, настолько удобно и качественно сделан. Во-первых, он продается в коробке. Я понимаю, что это звучит, может быть, как-то глупо или еще что-то, но он приходит к вам целый. Не мятый, не побитый, без всяких, я не знаю, проплешин, промятин или еще что-то. Это на самом деле важно, когда ты покупаешь достаточно дорогую, скажем так, вещь, да. Плюс ни одного шва, ничего не торчит, ни одна молния у меня не заела. Я не знаю, насколько удобно именно крепить снаружи дроны, потому что у меня
нету FPV дронов вообще, в принципе, на данный момент, да, у меня был DJI FPV, сейчас его нет, но судя по отзывам людей, которые я почитал в интернете, рюкзак действительно очень удобный и все его хвалят. Я могу сказать именно про качество самого изделия, могу сказать про удобство ношения, прям, я не знаю, 5 из 5, скажем так. Все цепляется, есть возможность что-то прицепить снаружи, есть возможность положить штатив, положить бутылку. Все достаточно больших размеров, все влезает, все крепится, все присоединяется. Если что-то нужно зафиксировать, что-то дополнительное повесить сверху, повесить снизу. Плюс достаточно толстое прорезиненное днище, что, ну, я не знаю, можете его возюкать где хотите, думаю, с ним ничего не случится, но за такую цену мне было бы жалко его ставить в грязь, но в любом случае ничего не должно случиться. Все выглядит очень и очень надежно, но это и должно быть, в принципе, за такую цену. Плюс мне очень понравилась инструкция, что на самом деле есть не в каждом рюкзаке. Друзья, это реально важная штука, потому что у меня очень большие проблемы. Я когда собираю свой фоторюкзак, вот эти штуки поставить, блин, я полчаса их переклеиваю. Вот это ты оторвал липучку, прилепил, что-то не так, как ее поставить. На самом деле, мне это очень понравилось. Вы можете в цифровом виде скачать, плюс, естественно, посмотреть здесь на картинке, если вдруг вы забыли, как все это дело выглядело изначально, потому что я когда вытащил, через 10 минут я уже забыл, как все это дело всовывается обратно, поэтому очень удобная штука. Плюс ручки, да, взяли таким образом, если вам надо, взяли таким образом, взяли таким образом. То есть, как бы вы им не пользовались, как бы вы его не снимали, перетаскивали, все очень удобно, да, повесил так, повесил сяк, везде есть ручки. Я думаю, что здесь что-то еще добавить просто будет лишним, потому что вы все видели сами, я постарался показать вам во всех мелочах, все кармашки, все застежки, все молнии, все, что здесь есть. Естественно, каждый из вас будет подбирать под себя. У PGY Tech и конкретно у ребят из Remember Drive есть огромное количество на выбор рюкзаков. Есть рюкзаки, которые специально под мавики сделаны, да, чтобы вам было все это дело удобно разложить. Есть специальные для FPV, есть специальные для фото, надеюсь, мы еще снимем, да, для фото, потому что для фото я прям очень люблю это дело и часто достаточно использую. Друзья, не забываем подписываться на мой телеграм-канал. Все ссылки на магазин Remember Drive будут, естественно, под видео. Там огромное количество аксессуаров именно от PGY Tech, плюс еще куча всего от разных других производителей. В общем, залезайте, смотрите. Те, кто пользовался либо аксессуарами, либо, я не знаю, рюкзаками, сумками, органайзерами от компании PGY Tech, обязательно напишите свои отзывы, чтобы людям было, ну, проще выбирать, действительно ли они такие хорошие, как я тут вам расписываю, либо вы скажете, что это полная хрень и вообще не стоит покупать, но я думаю, что такое вряд ли кто-то напишет, так что жду обязательно ваших комментариев, плюс это поможет каналу. С вами был, как всегда, я, Макс, и это канал Шестеренка, всем удачи, всем пока!